Эфир Абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Здравствуйте. В начале выпуска коротко о главном. Отчитались за работу в 2017 году. Коллегия Гостаможенного комитета Абхазии. Реставрация будет. Специалисты дали согласие на частичное восстановление Анакапийской крепости. С целью развития сельских территорий. Презентация проекта ПРО в Ачамчире. Делегация Министерства сельского хозяйства России и Россельхознадзора посетила 5 районов Абхазии с целью выкупа мраморных клопов у населения. Как говорят специалисты, механический сбор насекомого-вредителя сегодня – это самый действенный метод борьбы с ним. Репортаж Алики Трапш. Жители сел Гулрыбского района за 2 дня механическим способом собрали более 80 килограмм мраморного клопа. Больше всего вредителя было собрано в селе Багмаран, Мархеул и Мясниково. Клопов отлавливали в основном в подвалах, сараях и нежилых помещениях домов. Ведра и мешки с клопами тут же на месте взвешивали и выплачивали деньги. За 1 килограмм 1000 рублей. Жители сел Гулрыбского района собирали клопов целыми семьями и признаются, что плата за насекомых-вредителей еще больше подстегнула их вести борьбу с ними. Люди в основном на сегодняшний день не поверили, что это будет все это оплачиваться. Но когда начали, вот после этого я думаю, что люди всерьез займутся этим, потому что деньги мало не бывает, излишек нету денег, можно и подзаработать на это. Специалисты Минсельхоза выкупают у населения Абхазии клопов, чтобы изучить их ген ДНК в научно-исследовательском институте в России. Сегодня все, что собрано на территории Абхазии, мы это все оплатим и будем заниматься научными исследованиями с этими клопами. Это этап первичный, нам в дальнейшем больше, наверное, не понадобится то количество, поэтому в последующем, я так понимаю, что нужно нацелить население государства и республики на том, что нужно его собирать самостоятельно и уничтожать. Из-за небольшого похолодания клоп еще около 2 недель будет находиться в состоянии покоя. И в этот период надо эффективнее вести борьбу с ним именно механическим способом. Механический сбор – это до того, как мраморный клоп крылья поднял, это самый эффективный во всем мире. Мы сейчас изучаем, опять-таки по интернету смотрим и так далее. Это самый эффективный. А далее она начинает летать, мы уже начинаем работать, применять химию, препараты. Я опять-таки, знаете, есть огромное количество людей, которые собирают там в каком-то объеме. Это какие-то, наверное, наши духовные вопросы, они не несут, потому что они говорят, проблемы наши мы сами, огромное количество, и сами сдвигают. Факт то, что народ с пониманием отнесся к этому вопросу. Проблема с распространением мраморного клопа существует во всех районах Абхазии, но больше всего пострадала восточная часть страны. Там после механического сбора клопов планируется вновь применить ветохимикаты. Для этого мы готовим технику, специальные аппараты есть. И в прошлом году были завезены ловушки, химикаты, они у нас есть. И по прошлому году эта работа не прекращалась. Определенное количество химикатов, чем мы располагали, все это роздано. Есть люди, которые успешно применяли. Люди отмечают эффект того или другого лекарства. Мы получали разные партии, а в этом году мы имеем достаточное количество химикатов, чтобы мы в 3 этапа, чтобы мы применили химию. Для борьбы с мраморным клопом во всех районах страны созданы специальные штабы, которые ведут необходимую работу, чтобы минимизировать численность мраморного клопа. Алика Трапш, Беслан Джинджоли, Леон Адлиба, Абхазское телевидение. В целях предотвращения заноса и распространения по территории Абхазии коричнево-мраморного клопа Государственная инспекция республики по карантину растений вводит с 31 марта временные ограничения на ввоз в Республику Абхазия продукцию растительного происхождения в багаже и ручной клади лиц, прибывающих в Республику Абхазия из Грузии. Как поясняет Государственная инспекция по карантину растений, неоднократно при проведении карантинного фитосанитарного контроля на КПП «Ингур» в ручной клади лиц, прибывающих из Грузии, был выявлен коричнево-мраморный клоп. По предварительным подсчетам, экономический ущерб от указанного вредителя в случае его акклиматизации и распространения в Абхазии может составлять более 1 миллиарда рублей.
Между тем, со 2 апреля Россельхознадзор вводит временные ограничения на ввоз в Россию из Абхазии всех товаров растительного происхождения из-за масштабного распространения коричневого мраморного клопа. Россельхознадзор считает необходимым ввести временные ограничения на ввоз в Россию из Абхазии всех товаров растительного происхождения, включая многооборотную тару и древесно-упаковочный материал, поясняет Россельхознадзор. Соглашение по упрощенной выдаче гражданства России гражданам Абхазии находится на стадии разработки. Об этом заявила официальный представитель МИД России Мария Захарова на брифинге. Упрощение процедур приобретения граждан Республики Абхазия гражданства Российской Федерации предусмотрено статьей 13 договора между Россией и Абхазией о союзничестве и стратегическом партнерстве 24 ноября 2014 года. И в настоящее время разрабатывается соответствующее двустороннее соглашение. Президент России Владимир Путин сменил посла России в Абхазии. Указом президента России на этот пост назначен Алексей Двинянин. Согласно информации на сайте МИД Российской Федерации, Алексей Двинянин до нынешнего назначения занимал в министерстве должность заместителя директора 4-го департамента стран СНГ. Состоялось расширенное заседание коллегии Государственного таможенного комитета Республики Абхазия, на котором обсуждались итоги работы ГТК за 2017 год. В работе коллегии принял участие вице-премьер Аслан Кубахия. Репортаж Ренаты Шакая. По данным таможни, объем внешней торговли за 2017 год составил чуть больше 21 миллиона рублей, что на 3 миллиона рублей меньше, чем за 2016 год. Темп спада экспорта составил 34%, импорта – 7%. По итогам прошедшего года контрольный показатель по начислению таможенных платежей выполнен на 77%. В республиканский бюджет перечислено 1,5 миллиарда рублей, и эта сумма меньше, чем за 2016 год. В общем объеме начисленных в 2017 году таможенных платежей доля налога на добавленную стоимость составила 49%, таможенной пошлины – 29%, таможенного сбора – 15% и акцизного налога – 7%. Указанное выше отставание от плановых цифр 2017 года и показателей по таможенным платежам за 2016 год связано с объективными причинами. Так, при плане по экспортной таможенной пошлине в размере 47 миллионов 970 тысяч рублей фактически начислено по данному виду таможенных платежей и составило 13 миллионов 592 тысячи рублей. Данный факт обуславливается тем, что за планированный на 2017 год суммы в виде таможенной пошлины от экспорта ореха лесного в размере 30 миллионов рублей фактически поступило 4 миллиона рублей. План по вывозу ореха выполнен всего на 14%. По результатам правоохранительной деятельности отделом дознания таможенных расследований ГТК было принято к производству 170 дел об административных правонарушениях. Из данного количества 69 дел по материалам, переданным из отделов по борьбе с контрабандой и таможенными правонарушениями, 49 дел по материалам таможенного управления ГАЛ и 52 дела, переданных из таможенного поста ПСОУ. За прошедший год было реализовано 21 мероприятие. Проведенным анализом за прошедший отчетный период усматривается повышение роста таможенных правонарушений в части недекларирования и недостоверного декларирования товаров в таможенных пунктах пропуска ГТК РА. Также усматривается рост выявления таможенных правонарушений, соответственно и поступление административных штрафов за совершение таможенных правонарушений. В результате правоохранительной деятельности таможенных органов РА в бюджет республики в виде разных видов взыскания поступило денежных средств на сумму 2 миллиона 409 тысяч 379 рублей. Вице-премьер Аслан Кубахия затронул вопрос временного ввоза автотранспортных средств. Аслан Кубахия отметил, что в этом направлении нужно тесно взаимодействовать с МВД и СГБ. На таких машинах совершают тяжелые преступления. Вот эти машины, которые бесхозные по стране бегают. И здесь надо будет вместе с отделом контрабанды, вместе с ГАИ подумать, что дальше делать, какой комплекс мер должна предпринять правительство, чтобы с территории Абхазии эти машины были убраны
или арестованы, или задержаны, или оформлены. Но эти бесхозные машины не могут по стране дальше ездить. Вместе с тем, как отмечалось на заседании коллегии, в целом деятельность таможенного поста ПСОУ за прошедший год улучшилась и стала качественней. Даже при том, что имелись факты контрабанды, к примеру, незаконного вывоза цветного металла. Что касается таможенного управления ГАУ, то, со слов начальника Сергея Гадлия, таможенные потери за прошедший год составили до 90%, а именно по вывозу ореха. Со слов Сергея Гадлия, после закрытия контрольно-пропускных пунктов на абхазо-грузинской границе увеличилась контрабанда. Контрабанда увеличилась ввиду того, что большой поток людей ходит по Ингуру. Вот если говорить о том плюсах и минусах закрытия, я не обсуждаю, чтобы вы понимали, закрытие пунктов пропуска. Просто количество людей, переходящих границу, около 5000 человек. Каждый из них для личного пользования по нашему законодательству несет себе вправе нести до 50 килограмм одноразово, то есть в какой-то период. Все это где-то есть, так скажем, не особо законопослушные граждане, которые где-то это концентрируют, собирают, и от этого получается, что концентрация товаров грузинского происхождения, уже мы не говорим о грузинской маркировке, которая подлежит 100% изъятию, то товары для личного пользования, да, такие, я не знаю, бытовые, просто там еда, я не знаю, бытовая техника, очень трудно доказать, что они идут на перепродажу. Почему есть неоднократные наши предложения о начале таможенного оформления, чтобы это больше ввести в правильное русло, чтобы не приходилось нашим сотрудникам доказывать, что это идет не для личного потребления, а для именно перепродажи. Такие факты, конечно, присутствуют, об этом говорят цифры увеличения дел по заведенной по контрабанде, увеличение суммы штрафов, которые мы начисляем. Как отметил председатель Государственного таможенного комитета Беслан Цинария, техническое оснащение границы по реке Ингур оставляет желать лучшего. По его словам, ситуация не изменится к лучшему, пока там не будет наведен порядок. Если говорить в дальнейшем о вообще развитии инфраструктуры, но сегодня я считаю, что наша граница на Ингуре, она для нас позорно выглядит. Это не граница. Были бы возможности такие финансовые, мы бы ее обустроили бы как положено в соответствии с требованиями, нормативами, чтобы не было никому стыдно. За активное участие во внешнеэкономической деятельности по импортным операциям в 2017 году председатель таможенного комитета Беслан Цинария вручил памятные плакетки представителям 8 фирм: Ахра, Премиум, Контиопт, РН Абхазия, Вины и воды Абхазии, Абхазские мандарины, Агродом и Хамса. Самый крупный экспортер сельскохозяйственных агрокультур 2017 года – ООО «Агродом». Рената Шакай, Беслан Чинджери, Абхазское телевидение. Президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба подписал указ о награждении заслуженного учителя Абхазии Земира Чукбар орденом Ахтзапша третьей степени. Как отмечается в указе, за многолетнюю плодотворную деятельность в воспитании молодежи. Главный архитектурно-исторический памятник Абхазии Анакапийская крепость будет частично реставрирован. Такое решение принято на расширенном заседании научно-методического совета Министерства культуры и охраны историко-культурного наследия республики. Об этом наш следующий сюжет. Анакапия, древняя столица Абазгского княжества и Абхазского царства, раскинулась на вершине Апсарской горы. Именно здесь находится древнейшая постройка Анакапии – крепость, сооруженная во II-IV веках нашей эры. Стены Анакапийской крепости сложены из хорошо оттесанных и пригнанных каменных блоков. Самым важным оборонительным сооружением крепости была четырехэтажная четырехугольная римская башня, с верхнего этажа которой просматривались окрестности. Сама крепость несколько раз перестраивалась. Архитектура памятника немного изменялась в VI, IX, XI, XIV и XIX веках. Проект, который сегодня предложен на суд членов научно-методического совета, предполагает воссоздание воротного узла крепости XI века. По моей инициативе и поддержке членов археологической комиссии было принято решение, утверждено о начале археологических работ на воротном узле крепости. С одной стороны, правила реставрации требуют комплексного подхода, необходимо полное изучение археологическое,
и архитектурная. Вслед за этим идут уже реставрационные моменты, но это, как вы понимаете, и время, и деньги. И получается так, что мы вынуждены бороться за главные объекты Анакапийской крепости в силу того, что не можем за все браться сразу. И на наш взгляд, воротный узел Анакапийской крепости с ее круглой башней является уникальным, достаточно уникальным фортификационным объектом не только для Абхазии, а в целом для мировой архитектуры этого времени. Больше 2 лет на территории крепости абхазскими и российскими археологами велись раскопки. Ученые по крупицам воссоздавали контуры и очертания исторического объекта. Специалистам удалось понять, какой формы были оконные проемы, своды и колонны здания. В проект реставрации входят 4 объекта. Это реставрация стены, прилегающей ко второй башне, и визуальная реставрация, реконструктивная второй башни, реставрация самой воротной башни, реставрация воротного узла и реставрация стен внутреннего дворика. Для 3 объектов, это этой стены, прилегающей к башне номер 2, для самой башни и для объектов внутреннего треугольного дворика применяется метод фрагментарной реставрации. Нами предлагается надстроить, вернуть ей первоначальную высоту, утраченную в отдельных местах фрагментами, восстановить арочные проемы, которые выложены были из плинфы, и восстановить утраченные детали, где была выбита и выложена каменная кладка. То есть, в принципе, полбашня, она достаточно в хорошей сохранности, и здесь метод такой классической фрагментарной реставрации. Члены научно-методического совета высказали свое мнение. Началась дискуссия о том, нужно ли вообще трогать такие исторические объекты. Реставрация, конечно же, вносит определенные изменения в их архитектуру, но в то же время, если не делать ничего, то со временем древние памятники архитектуры могут исчезнуть. В итоге все согласились с тем, что объект, конечно же, надо реставрировать, но при этом необходимо сохранить уникальность памятника, не нарушив его аутентичность. Чтобы вы понимали, что нужно или не нужно реставрировать этот объект, просто надо съездить в Цабал, в крепость, Цабал, который через 50 лет, если ничего не будет сделано, вообще ничего не останется. Надо съездить в крепость Хашупса, которая через 50 лет ничего не останется. Поэтому, если меня спросить, я тоже за такого рода реставрацию. Я за реставрацию, грамотную реставрацию. И то, что я здесь вижу, никакого здесь особого нарушения или такого связанного с какой-то гипотетичностью, непонятно, здесь такого нету. Здесь все четко и ясно. Самое большое нарушение, что здесь есть, и которое надо устранить обязательно, это монашеская дорога. Все остальное абсолютно здравый смысл и точное, потому что сама башня, она четко говорит за себя. Здесь стена должна быть замкнута. Это дорога на водел. А как же ездить? Боевая дорога, она идет. Она постоянно должна вести противника правым плечом незащищенным под башню мощнейшую и попасть на теснейшую площадку перед воротами, где не может поместиться даже 50 человек, и боевого порядка не может быть, чтобы прорваться в ворота. Это самое главное, самый точный смысл этого крепостного узла. Большинством голосов членов научно-методического совета Министерства культуры и охраны историко-культурного наследия Абхазии эскизный проект по реставрации воротного узла Анакапийской крепости был принят. Теперь необходимо подготовить проектно-сметную документацию, а также найти финансовые средства. Ирина Аршба, Алексей Агухава, Абхазское телевидение. Сегодня в столице прошел ряд мероприятий по увековечению памяти известного ученого, педагога Натальи Джульетты Кугони, которой в этом году исполнилось бы 80 лет. В Абхазском государственном университете прошла научно-практическая конференция, на которой были зачитаны доклады о научной и преподавательской деятельности Джульетты Кугони. А родственники и друзья делились теплыми воспоминаниями о ней.
Души прекрасная прерванная нить. Именно так называлась научно-практическая конференция, которая прошла в стенах Государственного университета, учреждение которому Наталья Когойня посвятила без малого 45 лет своей жизни. Жизни, наполненной как семейным счастьем, верной дружбой и творческим успехом, так и горем потерь. Наталья Когойня, или Джульетта, как ее называли те, кто был с ней близко знаком, была очень светлым человеком, которая оставляла неизгладимый след в душе каждого, кому посчастливилось хоть немного пообщаться с ней. Когда мы хоронили Наталью Джотовну, Джульетту, ни один человек в Абхазии не остался равнодушным, потому что она была не только прекрасным специалистом, вначале методистом, потом крупным исследователем. Она была настоящей абхазской женщиной, которая всю жизнь свою, и это можно было в этой короткой записи увидеть, всю свою жизнь несла всем добро, совесть, знание. Уроженка города Учимчира Джульетта Когойня после окончания средней школы поступила в педагогический институт на филологический факультет. Почти 10 лет она работала старшим лаборантом кафедры абхазского языка и литературы, из них 5 лет будучи диктором на абхазском радио. После окончания аспирантуры последующая деятельность Джульетты Когойня была тесно связана с русским языком и литературой и, конечно же, родным госуниверситетом, где она преподавала уже до конца своих дней. В своей педагогической практике Джульетта Джозефовна большое внимание уделяла совершенствованию методики преподавания, привлечению студентов к самостоятельной работе, использованию наглядных средств в процессе обучения. Сама участвовала в разработке методических и наглядных пособий. Джульетта Когойня опубликовала 14 научных работ. Это и статьи в различных научных изданиях, и объемные брошюры и монографии. Коллеги, проработавшие с Когойня бок о бок не один год, отмечают ее профессионализм, организаторский талант, незаурядные человеческие качества, безграничное обаяние, искреннее сопереживание к проблемам коллег и тонкий юмор, что способствовало созданию на кафедре русского языка и литературы АГУ особой атмосферы. После конференции на стене дома, в котором Джульетта Когойня прожила более 40 лет, была открыта мемориальная доска по увековечению памяти педагога и просто человека с большой буквы. Наша Джульетта с теплотой вспоминают и сегодня ее друзья и коллеги. Несмотря на тяжелую болезнь, до последних дней она работала с полной самоотдачей, говорят они. Джульетта Когойня, чей светлый образ отождествляют с образом истинной абхазской женщины, останется в памяти людей как символ самоотверженного служения своей профессии. На Алакове, Саида Гухава, Абхазское телевидение. В администрации Ачимчирского района состоялась презентация совместной программы Европейского Союза и программы развития ООН по развитию сельских территорий. В мероприятии приняли участие представители Министерств иностранных дел, экономики и сельского хозяйства. Саид Джарсали продолжит тему. В рамках совместной программы Европейского Союза и программы развития ООН по развитию сельских территорий запущен проект, который является платформой по оказанию комплексных услуг в сфере агробизнеса и развития сельского хозяйства. Проект будет реализовываться в 3 районах Абхазии – Ачимчирском, Гудаутском и Гагарском. Еще до презентации были организованы рабочие выезды во все 27 сел Ачимчирского района с целью информирования местного населения о деталях проекта. Хотелось бы особо отметить, что данный проект уже более года как ведется в Ткачильском районе, где есть определенные уже наметки. То есть если сегодня мы с вами официально встречаемся, чтобы открыть этот проект, да, а до этого мы проделали большую работу по посещению каждого из 27 сел, аналогичная работа уже была проведена в Ткачильском районе. И спустя чуть больше года совместной работы инициативной группы Ткачильского района, как раз-таки их проект уже подошел к тому этапу, когда они отбирают активно проекты для развития своего района.
Сумма финансовой поддержки проекта равнозначна. На каждый район выделено по 18 миллионов рублей. В конкурсе на получение гранта могут принять участие индивидуальные предприниматели, фирмы, предприятия и учреждения, а также некоммерческие организации. Первое, что мы сделаем, это будет создана районная инициативная группа. Помимо районной инициативной группы будет разработана программа развития района. Завершать проект будут гранты, которые будут поддерживать проекты в селах Абхазии. Как отметили специалисты ПРООН, в каждой из районов будет создана инициативная группа из местных жителей, которые пройдут обучение у экспертов, а также смогут посетить одну из европейских стран по обмену опытом. Мониторинг поданных заявок и отобранных проектов будет производиться сотрудниками ПРООН и участниками районной инициативной группы. Команда специалистов ПРООН готова предоставить фермерам и бизнесменам консультационную помощь по сельскохозяйственным, ветеринарным, правовым вопросам. Специалисты ПРООН ожидают, что до 30-40 социальных и бизнес-проектов найдут поддержку в рамках программы. Саид Жарсаля, Астам Ургушба, Абхазское телевидение. В Сухуми обсудили доклад известного шведского дипломата, активиста движения за права человека Томаса Хаммерберга «Ситуация с правами человека в сегодняшней Абхазии». Идея доклада появилась еще в 2015 году на одном из раундов женевских дискуссий ввиду отсутствия объективной информации об Абхазии. Тогда и было решено, что исследованием будет заниматься Томас Хаммерберг. Репортаж Сарисмыр. В рамках работы над докладом о ситуации с правами человека в сегодняшней Абхазии его авторы Томас Хаммерберг и Магдалена Гроно посетили Абхазию 6 раз, провели здесь в общей сложности 40 дней. За это время было множество встреч с широким кругом людей. В интервью приняли участие более 200 человек. Особое внимание докладчики уделяли организациям и частным лицам, которые непосредственно здесь занимаются изучением информации о проблемах с правами человека и попытками их разрешения без привязи к политическим позициям. Для более углубленного изучения ситуации дипломаты встречались и с представителями Грузии. Также часть доклада посвящена жителям Галского района Абхазии. Нужно было представить объективную информацию в противовес тому, что представляла грузинская сторона на женевских дискуссиях. Это абсолютно понятно, почему основная часть доклада в развернутом таком виде была посвящена ситуации в Галском районе. Доклад носит нейтральный характер к вопросу статуса республики. Авторы не высказывают никакой позиции по поводу того, как должны решаться вопросы, лежащие в основе конфликта между Абхазией и Грузией. Томас Хаммерберг и Магдалена Гроно руководствовались исключительно необходимостью соблюдения прав человека. На встрече отмечалось, что это первый доклад, в котором объективно озвучены проблемы, которые особенно волнуют население Абхазии. И законодательство изучено, и практика как-то изучена, и мнение людей на всех уровнях. Мы объездили всю Абхазию. Я была как эксперт привлечена с абхазской стороны, но не в том развернутом виде, как бы нам хотелось, да, с причинами, следствиями и так далее. Но акценты обозначены, проблемы обозначены в докладе. Поэтому я думаю, что этот доклад, такое начало должно быть для того, чтобы и понимать, что должны быть другие, следующие доклады, которые бы отражали ситуацию более детально. Доклад Хаммерберга был представлен на английском языке в конце 2017 года. Совсем недавно его перевели на русский язык. В ближайшее время исследование будет в свободном доступе в интернете, и каждый желающий сможет ознакомиться с ним. Сария Смыр, Ильдар Дамиров, Абхазское телевидение. И в конце выпуска традиционно о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в субботу в Абхазии ожидается ночью переменная облачность, небольшой дождь, днем без осадков. В воскресенье преимущественно ясная погода. Температура воздуха ночью плюс 8-13, днем 17-22 тепла. Температура моря плюс 11. На этом наш выпуск завершен. Я с вами прощаюсь, а Абхазское телевидение продолжает свою работу.
Где меня схватило? Да, где меня схватило. Смотри, вот